Друзья мои, вот делаю камин на быструю руку. Что я уже успела сделать? Это 2 обувных коробки. Я приклеила между них клеем и скотчем на всякий случай обвернула. С другой стороны точно так же. Потом из плотного картона такого, вот как вы видите впереди, я вырезала полукруг с помощью большой крышки. То есть вы прилаживаете крышку, либо кастрюлю, либо что у вас есть круглая, того размера, который вам может пригодиться. Вот, вырезаю, приклеиваю сверху, а на заднюю стенку вот я тут тоже снизу клей и сверху на всякий случай скотчем приклеила еще, чтобы стенку заднюю не видно будет, она будет стоять к стенке. Вот, и что еще сейчас делаю? Вот, вымеряю пеноплекс, буду разрезать его, это будет верхняя крышка. Не знаю, что еще получится. Посмотрим с вами конечный результат чуть позже. Пеноплекс я разрезала на 2 части. Вот, и теперь его буду обклеивать такую специальную клееночку, купила белого цвета. Вот на наклейка основе. А основную конструкцию вот эту я буду обклеивать вот такими кирпичами, которые были куплены тоже на обоях. И они тоже наклейка основы. То есть отдираешь и сразу приклеиваешь. Не захотела сильно заморачиваться. Пока сделаю так первый свой камин. Друзья, ну что, у нас такая пленка стоит 200 рублей. Не знаю, как у вас, самоклеющая. С нее же я повырезала эти кирпичики. Сейчас я еще обрежу напополам и буду клеить вот таким способом. Вот так они будут приблизительно клеиться, и вокруг это будет клеиться. Уже на камеру не буду делать. Также добавила сюда с помощью клея потолочный плинтус для украшения. И сейчас покажу готовый результат. А вот и готовый результат.